С какой громкостью мы в 500 раз за день открываем холодильник с надеждой, что там что-то поменялось? Мы у этого самого холодильника, и сейчас мы проверим, как громко он открывается. 67 дБ. А закрываем? А теперь с какой громкостью он закрывается? 74,3 дБ. С какой громкостью выпрыгивают наши любимые тосты из тостера? Сейчас мы узнаем, с какой громкостью работает тостерница. Пока я жду, не забывай про лайк и подписку. 86,8 дБ. Достаточно громко.